Здравствуйте, дорогой Ламаглен. Расскажите, пожалуйста, про ваш новый курс для русскоязычных слушателей, который начнется в сентябре. Курс, который называется «Лечебные йоги Миларепы в традиции Амитаюса Хаягривы в линии передачи индийского мистика Сидарани». Hello, Lama Lam. Please tell us about this course you're starting in September for Russian students, healing yogas of Amitayus and Hayagriva in tradition of Siddharani. Of Amitayus for meditations for healing and wellness coming from India into Tibet. Also, numerous lineages of Hayagriva coming through various masters of the old and new schools. Siddharani's uniqueness is that she achieved enlightenment at a quite early age, and she was a strong practitioner of both Amitayus and Hayagriva Tantras. And in her visions, she combined, took the generation stage practice of Amitayus and combined it with elements from the completion stage or Tummo practices, Kundalini practices from highest yoga tantra. So without Siddharani, this lineage would not exist. We would have the lineages that were basically non-fusion lineages. Now, the painting in my background that is, in fact, of Siddharani herself. And this is an illegally acquired painting. Because when I was in the Potala one year, I was in the Amitayus chapel built by the 8th Dalai Lama. And they're very strict on no photos in the Potala. It's a Chinese policy. And I was in there and I noticed on one of the walls, the three great lineages coming to Tibet were all there. The Nyingma lineage from Padmasambhava from Maratika in Nepal, and the second lineage by the early Sakya masters. And there was the lineage of Siddharani, Trubhe Gyalmo. And I said to the monk, "That's very rare. I haven't seen many paintings of Siddharani as mother of the lineage coming to Tipupa and to Rechungpa, down to Milarepa and so forth. May I take a picture?" And he said, "It's not really allowed, as you know, the government doesn't allow it, but I have to run and take a pee-pee. I'll see you in 10 minutes." And so, thanks to Tibetan butter tea and the monk having to dash out for a pee-pee, I was able to photograph this beautiful image of Siddharani. Что касается Сидарани, то вообще считается, что в тибетском буддизме линии занимают линии передачи, играют очень важную роль, потому что без них не было бы и самой практики. Что касается целительной практики Амитаюса для благополучия тела и души, она пришла из Индии в Тибет. Это одна практика. Затем практика Хаягрива передавалась также через других мастеров, через старые и новые школы. А что касается самой Сидарани, то она, во-первых, интересна тем, что она очень рано достигла пробуждения, а во-вторых, она была сильным практиком обеих линий и Амитаюса, и Хаягривы. И у нее были видения, благодаря которым она объединила стадии зарождения практики Амитаюса и элементы стадии завершения, в частности, йоги Тумо, кундалини, практики высшей йога-тантры Хаягривы. И спиной сейчас находится изображение самой Сидарани, которую я приобрел незаконным образом. Когда я был в Патале и посещал там храм Амитаюса, который построил его святейшество Далай-Лама в одной из прошлых реинкарнаций, то там была такая строгая надпись: никаких фотографий, нельзя фотографировать. И тут я увидел три величайшие линии в Тибете, вот изображение Падмасамбхавы, который является Оно стоит у истоков Нигмапинской школы Маратики в Непале, затем раннее
школа Сакьяпа. И третья линия, держательница ее, как раз вот является Сидарани. И я сказал монаху, который охранял, что как же мне хочется взять, ну, сфотографировать вот эти изображения. Он сказал, ну, как вы знаете, это незаконно, китайское правительство это запрещает, но мне вот надо в туалет, поэтому через 10 минут мы увидимся. И он ушел. Так что благодаря тибетскому чаю, который обладает мочегонным средством, я смог сфотографировать Сидарани, это изображение. According to the lineage story, Milarepa suffered from some health issues, and also Rechungpa, his sort of Dharma buddy, Dharma brother, both were amongst the four great disciples of Marpa. And Rechungpa went to India numerous times, as did Marpa, and their cave where they were meditating together is at Nyelam, and not too far from the Mount Everest Tingri area. And on one time, it was Rechungpa was on his way to India, and Milarepa requested him, when you're in India, even though Sidarani, the great female mystic, has passed away, her main disciple, Tipupa, can still be found. Please trace him down and request this precious, precious lineage from him. And so Rechungpa did that and brought the lineage back to Tibet and transmitted it to Milarepa. It's one of the several lineages in which Rechungpa serves as the guru, the lama of Milarepa. Да, и поскольку она является держателем линии, то Миларепа и Речунпа, который был его духовным братом, это один из, он был одним из четырех великих учеников Марпы, Речунпа несколько раз отправлялся в Индию. И в частности, он отправился в пещеру Непа, которая находится в регионе Тингри, горы Эверест. И Миларепа попросил, хотя Сидарани уже ушла в пренирвану, ее уже нет, но есть ее ученица, преданная ученица Типупа, от которой можно получить эту передачу, и он отправил Речунпу в Тибет. Он отправился в Тибет, нашел ее и вернулся, и передал эту линию обратно Миларепе. То есть это одна из нескольких практик, где Речунпа выступает в качестве гуру Миларепы, передавая какие-то линии или практики. Milarepa in turn and Rechungpa, they both did the practice very forcefully, achieved realization and received the according healing results, and both lived full lives very powerfully, transmitting their dharmas to future generations. И Миларепа и Речунпа выполняли практику и обрели реализации, в частности, целительные реализации, и прожили полную жизнь, имея возможность учить, передавать учение ученикам в течение долгого времени. And Milarepa passed the lineages to Gompopa, the great Gompopa, and he passed them to his four great disciples, but his greatest was Pamotrukpa. And he had many disciples, but the greatest was the first Drikung master. But anyway, you could say they came down through all 12 Kargyu schools, but the strongest lineage being that of Drikung, and eventually came to the first Dalai Lama, the early Panchen Lamas, and from that time have been practiced in all Kargyu schools and all Gelugpa, Ganden, main tantric lineages. Миларепа передал линию Гампопе, а Гампопе великому Гампопе, великий Гампопа передал четырем своим великим ученикам, и главный ученик среди них Памо Трукпа, и там тоже было очень много учеников. Здесь следует упомянуть первого держателя школы Дрикун Кагью. То есть дальше 12 школ Кагью восприняли эту практику, ее получил первый Далай-лама, ее получили ранние Панчен-ламы, и дальше вся линия Кагью и Гелуг и Ганден, все, собственно, получили и являются держателями. In Russia, of course, you've had numerous great Drikung Kagyu lamas come and teach, including the great Garchen Rinpoche. You also have quite a number of great Gelugpa lamas traveling and have taught in Russia.
So getting that initiation is very possible from any of those lines, and getting the oral teaching and the oral transmission and the oral instruction. But basically, I hold my lineage. I hold my lineage from received from Dalai Lama many years ago, maybe 35 years ago or 40 years ago. I've practiced it since then and have taught it probably 10 times a year to different Dharma groups around the world. So I may perhaps be the Western world's most enthusiastic Seta Zungchel teaching of the Siddharanich lineage. Ну и один из самых известных мастеров Дикун, который бывает в России, это великий Горчен Ринпоче. Он обучил много, передал эту линию многим гелугпинцам, и, соответственно, получить посвящение и устное наставление по этой практике возможно. Сам я получил свою передачу лет 35-40 назад от его стишта Далай-ламы, и далее по 10 раз в год передавал разным группам дхармоцентров. Так что Запад вполне интересуется вот этой линией Сидарани. I'd say we can understand the lineages of healing through meditation by looking at the root of Buddha's teachings on health and well-being as transmitted through the four Buddhist tantras, especially the Sagyu, the root tantra, of studied by all Tibetan doctors. Мы можем понять, как вот эта практика благополучия, физического благополучия передается через медитацию, если посмотрим на учение Будды о здоровье, о здоровом теле, как это описано, в частности, в четырех основных тантрах, и в одной из них, особенно в коренной тантре Сагью. И дальше уже вот именно в таком виде ее изучают, эту науку изучают доктора. So in general, in Buddhist Ayurveda, we say wellness in our life, as well as healing when things go bad health-wise, is regulated by three factors. First, substance, the things we eat and consume and so forth, the air we breathe, the water we drink. And secondly, by our activities and behavioral patterns, you could say. And thirdly, by our states of mind, our mental processing. Но в целом буддийская аюрведа признает три основных фактора, влияющих на наше здоровье, будь то в плане поддержания хорошей формы или восстановления этой формы, если она утрачена. Это первая субстанция, то есть то, что мы едим или так или иначе поглощаем, включая воздух и воду. Затем это наши действия, наша деятельность или поведенческие модели, то, как мы себя ведем. И третье – это состояние нашего ума. Simply stated, if we eat healthy and drink healthy and breathe healthy, we've got an advantage. And of course, sunlight and starlight, the element of fire. If we can get these in a healthy way, it gives us an edge in terms of wellness. But sometimes poisons in our food or in our air, in our water, toxins, bacteria, parasites and so forth can cause problems. То есть, говоря простым языком, если эти субстанции, которые мы потребляем, включая, опять же, воздух и воду, будут здоровыми, и включая как элемент огня, свет, солнца и луны, все это у нас будет здоровым в балансе, то мы получаем преимущество. Но, тем не менее, если мы встретимся с какими-то ядами, токсинами, паразитами, то это может поколебать наше благополучие. So to maintain well-being, we should try to consume only healthy things. We should try to have a healthy behavioral activities. And thirdly, we should cultivate some kind of positive mental attitude or healthy mental attitudes. And the idea is our mind can adversely affect our health. То есть для того, чтобы поддерживать благополучие нашего тела и здоровья, нам прежде всего необходимо питаться здоровой едой, дышать здоровым воздухом и пить чистую воду. Второе – придерживаться правильных поведенческих моделей. И третье, самое главное – это сохранять положительный психический настрой, потому что предполагается, что первичным фактором, влияющим на все тело, является именно наш ум. When things go wrong,
we our elements of our body are put out of balance, or we have some sort of accidents and so forth, then the threefold application comes into play. We can eat various medicines and activities, which can include things like acupuncture and physical therapy and things like that. But thirdly, most important is Shabden in Tibetan, which really means spiritual methodology. And in this, in the context of Amitāya Sahasrīva, it means meditation, a certain kind of tantric meditation. И если что-то пошло не так, если наши элементы вышли из баланса, то эти три фактора сводятся к следующим трем методам. Первое, мы принимаем лекарства. Второе, из действий мы применяем какие-то физические процедуры. Это могут быть физиотерапия, акупунктура и так далее. Но третье, самое главное, это шабден, то есть духовная методология. И в контексте практики Амитаюса и Хаягривы это медитация. The first Dalai Lama wrote a wonderful commentary to the tantric yogas of the Trimegyamo lineage, of the Siddharani lineage, which we can call, sometimes I term Milarepa's tumor for healing. И первый Далай-Лама написал замечательный комментарий по тибетской йоге Чогья Гялмо или Сидхарани, которую я часто называю как целительная йога Миларепы, йога тумо Миларепы. I like to link Milarepa, to emphasize the Milarepa link, because just like Siddharani is the one who created or designed this fusion of two lineages, Kriya Tantra with highest yoga tantra, it was Milarepa's accomplishment of it in Tibet, even though Rechungpa brought it to Tibet and gave it to him. Milarepa's fame far exceeded that of Rechungpa over years to come. And the clarity of his transmission achieved great, great popularity. So we can call it the Siddharani fused lineage, or we can call it Milarepa's tumo for healing. Ну и дальше я предпочитаю, конечно, делать акцент на связи с Миларепой, потому что, конечно, Сидарани, благодаря ей возникла эта практика слияния крия-тантры и высшей йога-тантры, то есть она создала, по сути, это слияние, этот фьюжн, но Миларепа распространила эту практику через, получив ее от Ричунгпы в Тибете, и со временем его слава, его популярность, она переросла даже популярность Ричунгпы, то есть благодаря его ясной передаче эта практика стала широко распространенной. Поэтому это соединенная практика и Сидарани, и Миларепы. Можно и так назвать. The first Dalai Lama received the lineage from the Drikung, and in the early days, many people thought Galugpa would be a Drikung Kagyu subsect, but it became so popular that, and then also within the 10 or 12 Kagyu schools, there were so many political, what can I say, conflicts with Karma Kagyu trying to take over the Drikung Kagyu and pushing on the Drukpa Kagyu. And Galugpa, being a non-political school, wanted to step outside of it. So they kind of just went their own way and became their own school. But we could say in the time of the first Dalai Lama, many people thought of Galugpa as a Drikung Kagyu subset. Первый Далай-Лама получил эту передачу от Дрикун Кагью. В древности, в те времена, Галугпа не считалась отдельной школой, думали, что это подразделение Дрикун Кагью. Тогда было 10-12 школ Дрикун Кагью, и из-за политического влияния между ними начались споры. И, по сути, Галугпа — это школа, которая не захотела заниматься политикой и стала сама по себе. Но во времена первого Далай-Ламы нужно понимать, что Гелугпа — это было все равно, что одна из школ, под школ Дрикун Кагью. So lamas like first Dalai Lama, who created one of the four greatest monasteries of Western Tibet, many of the texts they wrote were designed to introduce those specific lineages of practice into the general lives of the people in the area where that great practice hermitage, study and practice hermitage, Tashilumpa, was built. And so his writings are always very clear and very direct. И ламы, такие великие ламы, как первый Далай-Лама, который создал четыре величайших монастыря Западного Тибета,
Вот эти многие тексты, которые были созданы, они были специально созданы для того, чтобы ввести определенные линии передачи в общую практику и в жизни тех людей, которые жили в этих местах, которые практиковали отшельничество, изучение, практику. И вот там был как раз построен Ташилумпо. Так что эти писания, они всегда носят очень ясный и прямой характер. And he divides the training into eight generation stage yogas or mandala meditation, mandala and mantra meditation yogas, and eight completion stage yogas, which means eight, you could say, two more practices. И он делит в своем тексте практику на 8 стадий зарождения, то есть это йога мандалы, мантры, можно сказать, и 8 стадий завершения – это 8 практик тумо. And those of you who attended the six yogas of Naropa course that we did, because this comes from Milarepa, and also now our Amitāya Sahayagriva lineage comes through Milarepa, you'll see some sort of consistency, you could say, between language and application. Те из вас, кто участвовали в курсе, посвященном шести йогам Наропы, увидят определенную последовательность и сходство в терминологии, формулировках, поскольку те шесть йог идут от Миларепы, а эти йоги, они идут через Миларепу. And I think I started teaching this lineage around the West about 35 years ago. And because it had, for me, it was one of the most beautiful, powerful, beneficial practices I had learned during my training in the Himalayas. And I found that many Western people were able to adopt the practice and apply it successfully to all kinds of lifestyle situation. И когда я начал передавать эту линию на Западе, это произошло 35 примерно лет назад, я просто начал это делать, потому что я понял, что эта практика очень красивая, очень мощная и очень полезная, эти практики, да. А научился я им во время своих занятий, во время своих тренингов в Гималаях. И многие люди, я заметил, что многие западные люди были способны адаптировать и применять эту практику к своему образу жизни, независимо от того, какой это образ жизни, то есть достаточно успешно. And I did a weekend workshop on it quite a few years ago on one of my early trips to Russia. And I don't know, 40 or 50 people attended, and several people commented that they had the very good results. So we expect more Russians to emerge as great result models. Ну и как-то я проводил мастер-класс выходного дня в России несколько лет назад и участвовал человек 40-50. При этом несколько из них поделились хорошими результатами. Они сказали, что у них хорошие результаты. Поэтому мы ожидаем, что еще больше русских людей последуют этой модели достижения хороших результатов, и для них эта практика будет полезной. Вопрос. А в чем особенность этих практик в отличие от обычных практик тумо, особенно в контексте стадии завершения? What is different in these practices, especially on the stage of completion, if we compare these practices to tumo practices? Well, tumo practices in general, as taught in six yogas of Naropa, are the tumo essence. Instructions, quintessential heart essence instruction extracted from Chakrasamvara and Hevajra tantras. And they have a very clear focus on achieving enlightenment. Whereas the Amitayas takes special applications of those same yogas, but directs them, you could say, at the main problems that humans have in their life, health and happiness wise. Ну, тумо, которое мы в целом, да, если говорить про практику тумо, то тумо преподается в шести йогах Наропы, и это сущностные наставления по практике тумо, которые взяты из чакрасамвары и хиваджи.
И там основной акцент, основной фокус делается на достижении пробуждения. Тогда как в практике Амитаюса используются те же самые техники, те же самые практики, но основной акцент делается, мы переносим это же как бы воздействие, это же благотворное влияние на достижение освобождения от проблем, с которыми люди сталкиваются в течение своей жизни в плане здоровья или счастья. То есть восстанавливаем эти вот два. Example would be that in general you may follow a particular kind of normal diet in your life, and it's a healthy diet and a healthy activity. But then you catch some kind of illness, and you've got a liver damage or a very weak liver. And so all of those beautiful virgin olive oils that you were eating have to be cut down. And if you're in France, the butter and cream in your foods has to be greatly reduced. Or in India, the mustard oil cut down and the ghee cut down. And you may have to emphasize other kinds of foods that will reinforce and rebuild your liver. So we could say that in the Amitāya Hayagriva, four different enemies of happiness, health, well-being, and enlightenment are described, and their treatment and their remedies through meditation clearly revealed. Ну, если сравнить с такой обычной нашей жизнью, то в целом, например, если мы следуем хорошей, здоровой диете в жизни, то есть и выполняем упражнения для нашего здоровья, все у нас хорошо, и мы можем так очень долго существовать. Но в какой-то момент может наступить болезнь. Допустим, это будет болезнь печени, или печень разрушается, или она ослабевает, и все то, что было для нас полезно, перестает быть полезным. Мы не можем уже потреблять прекрасное масло холодного отжима, или если мы во Франции, мы не можем употреблять сливочное масло или сливки. Если мы в Индии, мы не можем уже использовать гихи или горчичное масло. Нам нужно принимать что-то другое, чтобы усилить функцию нашей печени. И то же самое Амитаюса Хаягрива, они тоже обладают особым, как бы, особым применением. То есть мы боремся с другими врагами человечества, с другими врагами счастья, благополучия и здоровья. The first of those main four ones, you could say, is the total disempowering of a person that sometimes results from strong trauma. In the West, we call it PTSD, post-traumatic stress disorder, and we use it in all kinds of casual ways. But it's really talking about super trauma, you could say. And people lose their joie de vivre, their inner sense of power. You lose the sense of the beauty and the splendor of life and the potential of life. So restoring that is, you could say, one of the main, is a foundation practice here. И вот в этом отношении у человечества четыре основных врага. Первый враг – это потеря силы и потеря такого какого-то интереса, радости жизни, которая называется еще посттравматический синдром. Но здесь имеется в виду не какой-то синдром, а вернее, не какая-то травма, а супертравма, из-за которой люди теряют радость жизни, перестают чувствовать красоту жизни и теряют потенциал жизни. То есть мы восстанавливаем вот это. And the second of those is the disbalance of the elements in our body. The example is given in Tibetan medicine that earth, water, fire, air, in other words, the solidifications and the flow of liquids and the metabolism, the body, and the energy exchange. These are four, and the spaciousness, the balance of the four. So these five are like snakes in a barrel. When they're in harmony, everything's well. But when they go out of harmony, either from catastrophe, accidents, you know, some poison or toxin, and so on, then we have to restore the balance of the bodily element. Второе – это нарушение элементов, дисбаланс элементов в нашем теле. И здесь в тибетской медицине обычно приводится земля, вода,
огонь и воздух. То есть, другими словами, мы укрепляем потоки жидкости, улучшаем метаболизм в теле и энергообмен. То есть это здесь мы используем силу и пространство. То есть баланс вот этих четырех элементов, это как раз уподобляется змеям. То есть когда змеи в бочке сидят спокойно, то все гармонично, все в порядке. Но когда случается какая-то неприятность, мы съедаем что-то ядовитое, какой-то токсин и так далее, то баланс нарушается. И вот нам нужно восстановить баланс элементов тела. And the third, we could say, is worldly. Worldly success. The ability to have a successful love life, a successful career, a successful artistic life, a successful philosophical life, a successful socially engaged life. Третья составляющая – это мирской успех. Это способность достичь счастливой любовной жизни, жизни в паре или какой-то успешной карьеры, будь то художественная карьера, успеха творческого самопроявления, философское какое-то самопроявление или достичь социально значимой жизни. And then fourthly, how to have full compassion, wisdom and power. А четвертое – это как обрести сострадание, мудрость и силу. And here these are the three main qualities of enlightenment. In Tibetan, they're often called Riksum Gompo, the three great lords, the lord of compassion, the lord of wisdom, the lord of, well, you couldn't, power is kind of a scary word in English because we often use it in a negative way, but power in the most positive possible application. И вот эти три, сострадание, мудрость и сила, или мощь, чтобы не говорить власть, потому что власть носит негативную все-таки коннотацию. Мы, если говорим про власть, то это будет только позитивная власть. Вот эти три, они называются по-тибетски Ринсун Гампой, то есть три великих владыки. Это три величайших фактора, ведущих к пробуждению. And with the completion stage yogas, and each of the eight has its own kind of healing power. And we'll go through those during the course. And, well, what can we say? A picture is worth a thousand words. A practice of a yoga is worth 10 books, reading 10 books on how the practice works. Ну и на йоге, во время, что касается йоги завершения, то это целительные практики, связанные с этими тремя силами. Мы пройдем это на курсе. И что тут сказать? Если посмотреть на глазами, то это стоит тысячи слов. А если выполнить практику, то можно сказать, что это стоит 10 книг. So, I think that's about it. And people just have to know if they do register for the practice for the series, they can drop out at any time. But if they stay in, they have to practice half hour a day. Otherwise, we bump you. Я думаю, что этого достаточно для того, чтобы люди поняли, что это за курс, и записались на курс. Если вам не понравится, вы всегда можете перестать этот курс посещать. Но если вы будете все-таки посещать, то вам придется выполнять требования, то есть выполнять практику в течение 30 минут в день. В противном случае мы вас выгоним. When Dalai Lama gives a great compliment to a master from the past, he says, great scholar, great practitioner. That's coming from the Tibetan Kedub, Kepa Tantrupa Nyi, means we should intellectually understand what we study, if it's a yoga, or if it's a philosophy, or if it's a medical book, we should understand it intellectually, you could say, but that's not much benefit. When we take what we learn intellectually, and we put it into application in our life, we get the real benefit. Otherwise, Buddha gave the example, it's like getting the prescription of a medicine to cure a disease. You've got the disease, but you buy the medicine, but you don't eat it. И как часто говорит его святейшество Далай-Лама, прославляя мастеров прошлого, когда он хочет выразить свое почтение, он говорит, что это были великие учителя, великие ученые, извините, и великие практики одновременно. То есть для нас важно, с одной стороны, он говорит, понять интеллектуально то, что мы изучаем, будь то йога, будь то физические какие-то упражнения, медитация, философия. Но просто понять это хорошо, но это все-таки несет довольно мало пользы. Нам нужно взять то, что мы поняли интеллектом, интеллектуально, и привнести в нашу жизнь.
использовать на практике, тогда это принесет благо. А в противном случае это как с примером с рецептом, когда мы берем рецепт, который нам прописал доктор, чтобы мы лечили свою болезнь, но мы ничего не покупаем, а просто храним этот рецепт где-то на видном месте. And some of the completion, several of the completion stage yogas, the tummo practices, involve the use of strong, you could say, sexual imagery, because the healing of our sexuality is considered a very integral part of our healing as a human being. И в некоторых практиках стадии завершения в тумо очень сильно акцент в изображениях делается на сексуальной стороне, сексуализированной стороне. Это потому, что исцеление нашей сексуальной жизни, сексуальности, оно считается неотъемлемой частью и очень важной частью нашего здоровья в целом. So sometimes the Buddha form used to symbolize the mandala of this practice is amitayas in sexual union with a consort. И поэтому та форма Будды, которая используется для символа в качестве мандалы для этой практики, это амитайус тоже с супругой в сексуальном союзе. Thank you so much. Большое спасибо. Thank you very much, Vamala, for this wonderful interview.